Добрый день! Сегодня, в преддверии Нового года и Дня национальной кухни, мы, сотрудники Межпоселенческой центральной библиотеки Татышлинского района, хотим познакомить вас с башкирской кухней. У каждого народа свой взгляд на то, какой должна быть еда. На это огромное влияние оказывает образ жизни людей, их культура, обычаи и традиции. Кулинарное искусство башкирского народа богато своими национальными традициями, уходящими вглубь веков. Изделия башкир всегда славились оригинальностью приготовления, вкусовыми качествами и оформлением. Многочисленные путешественники называли башкирскую кухню сытной и вкусной, простой и изысканной. Их удивляло разнообразие и редкое сочетание продуктов, а также гостеприимство, запоминающееся надолго. По древнему обычаю в честь гостя расстилалась праздничная скатерть, и на стол выставлялись лучшие угощения. Также и сегодня за чашечкой ароматного чая мы хотим познакомить вас с индивидуальным предпринимателем Валинуровой Дианой Фанисовной, которая открыла в селе Верхние Татышлы свою пекарню и радует жителей нашего села вкусной выпечкой, где преобладают чайные блюда башкирской кухни. Добрый день, Диана. Добрый день. Когда вы задумали открыть свое дело? После окончания университета я приехала в свой родной край и начала печь тортики на заказ. И в итоге через год мне надо было как-то расширяться, и вот у меня пришла идея открыть свою пекарню со вкусной выпечкой. Так и зародилась. Из всего ассортимента какую выпечку предпочитают жители нашего района? Так как мы живем в Башкирии, в основном у нас башкирская национальная кухня, так сказать, башкирская выпечка. Такие как, допустим, зур-балеш, лак-балеш, губадья, баурсак, губкин, кыстыбей. Допустим, вак-балеш славится на всю республику. Он состоит из картошки и мяса. Обычно его выпекают из пресного теста. И оно обычно подается как дополнение к бульону. А на семейные праздники обычно делают зур-балеш. Вот он у нас тут представлен, такой красивенький. Вот. И обычно его готовят из 3 видов мяса и картошки. Вот. А вот рядом со мной это баурсак. Расскажите нам, пожалуйста, про баурсак. Баурсак издревле символизирует счастье и добро. И обычно его заказывают на такие праздники, как никах, свадьбы. И не зря, наверное, оно переводится как объединение. Вот. И обычно его подают с медом. Да, как вы видите, у нас на столе башкирский мед. Башкирский мед издревле славился своими вкусовыми качествами и является для башкир предметом гордости. Без настоящего башкирского меда не обходится ни одно чаепитие. А вот этот вот очень интересный пирог, из чего он и как он называется? Это трехслойный, даже не трехслойный, я бы сказала, там много слоев, многослойный пирог, сладкий, состоящий из творога, риса, яиц, изюма, кураги. Я бы не сказала, что оно только башкирское национальное блюдо, оно также и татарское, я бы сказала. Вот. Да. И следующее излюбленное блюдо башкирского народа, я бы сказала, это учпучмак. Да? Расскажите, пожалуйста, нам про учпучмак. Учпучмаки похожи на вак-балеш, я бы сказала, потому что начинка такая же, в принципе, но учпучмаки в основном делают из дрожжевого теста и обычно подают к чаю. И следующее излюбленное блюдо наших татышлинцев – это шаньги. Расскажите нам про шаньги, пожалуйста. Да, действительно, шанишки пользуются очень большим спросом, и они разлетаются мгновенно, я бы сказала, как в горячем виде. Это открытые шанишки, круглые, и начиняются с картошкой. Следующее – это у нас кастыбей. Из чего в основном делают кастыбей?
Костыли — это что-то между осетинскими пирогами и мягким лавашом, наверное, так сказать. Так, лаваш выпекается на сковороде и начиняется тоже картошкой. Да, спасибо. А еще блюдам какого народа вы отдаете предпочтение в своей пекарне? Также у нас представлены русская кухня, удмуртская. Допустим, на Пасху мы делаем куличи. И они у нас тоже разлетаются быстро. Обычно бывает очень много заказов. Вот, также делаем перепечи из удмуртской кухни, допустим, да. Они что-то наподобие шанишек, тоже тесто и с картошкой. Вот. Также мы делаем сладкие пироги с разными начинками, допустим, с курагой делаем, с киви, с абрикосом, с капустой. Также есть растягаи с рыбой, вот, сметанники. Да и вообще можно заказать, мне кажется, индивидуально любой пирог, и мы все это сделаем. Да, как мы знаем, вы делаете тоже на заказ, да? Да, делаем также тортики на заказ, на свадьбы, на юбилеи заказывают. Даже, я бы сказала, не наш только район, даже соседние районы, Балтачевский, допустим, Куединский даже приезжают, заказывают. Спасибо. Мы так радуем. Спасибо. Спасибо большое, Диана, за содержательный и интересный рассказ. Сегодня мы узнали очень много интересного о блюдах башкирского народа. Также у нас оформлена книжная выставка «В кухне народа. Его история», где представлены книги о кухне башкирского народа, также о других народах мира. И все эти книги вы можете найти в фонде нашей библиотеки. С наступающим Новым годом вас, Диана! Спасибо, вас тоже. Спасибо. Пусть Новый год будет для нас всех мирным, теплым и спокойным, и без проблем и забот. Пусть новости будут только хорошими, знакомства приятными, а дела удачными. Спасибо. Спасибо вам за приглашение. Предлагаем вашему вниманию мастер-класс по приготовлению шанишек. В Татышлинском районе излюбленной выпечкой башкир являются шаньги. Шаньги – это круглые лепешки, обильно смазанные начинкой. Они могут быть и сладкими, с повидлом, джемом или сметаной, а могут быть и не сладкими, например, с картошкой. Именно такие мы сегодня будем готовить. Готовятся они из минимального набора продуктов. Получаются они очень нежными и вкусными. Для приготовления нам потребуются следующие ингредиенты. Для теста будем использовать 350-400 граммов муки, 1 яйцо, полстакана молока, 4 столовые ложки растительного масла, примерно полстакана воды, 1 чайную ложку дрожжей, пол чайной ложки соли, 1 столовую ложку сахара. Для начинки нам потребуется полкилограмма картофеля, 1 яйцо, 35 граммов сливочного масла, полстакана молока. А для помазки 1 яйцо, 2 столовые ложки молока. Первым делом нам нужно приготовить опару. В миске смешиваем молоко, воду, сахар, дрожжи и 2 столовые ложки муки. Поставим в теплое место на 15-20 минут. Если на поверхности появились пузырьки, значит опара готова. В готовую опару теперь добавляем оставшуюся муку, яйца, растительное масло и соль. Замешиваем эластичное тесто. Накрываем тесто полотенцем и оставляем в теплом месте примерно на 40-50 минут. Картофель очищаем, нарезаем крупными кусками, заливаем водой и ставим на огонь вариться. Вареному картофелю нужно добавить яйцо, сливочное масло, размять картофель в пюре. Вот наша начинка и готова. Готовое тесто должно увеличиться в объеме примерно в 2-2,5 раза. Тесто нам нужно разделить на одинаковые кусочки, скатать из них шарики. В шариках мы делаем углубления. Шарики нам нужно слегка приплюснуть, придав им форму лепешек. В углублении выкладываем картофельное пюре. Дальше готовим помазку. Для этого смешиваем молоко с яйцом. Получившейся смесью обильно смазываем шанишки. Выпекать картофельные шаньги необходимо
в заранее разогретой до 180 градусов духовке в течение 20-25 минут. Шанги с картофелем полностью готовы, получаются они очень вкусными и готовятся очень просто. Приезжайте в гости в наш дружелюбный Татышлинский край, и мы угостим вас вкусными шанишками. Приятного аппетита!